Сделать мифологию коми осязаемой и более понятной. Вот они идеи сегодняшней выставки. К их реализации художники подошли весьма оригинально. Так, например, с помощью деревянных досок сегодня каждый может нарисовать себе открытку с мифологическим мотивом. Вот, например, лось – символ небесного мира, и солнце, вырезанное на его теле – символ жизни. Скажите, пожалуйста, а что вы сегодня рисуете для себя? Ой, я с таким удовольствием нарисовала птицу, как стремление, как полет вообще ко всему новому. Тем более, что прикасаясь вот к такой технологии, ты вообще открываешь для себя что-то новое. Я впервые это вижу и с удовольствием это делаю. И действительно, раскрывать мифологию предков через современную культуру – дело художников все чаще с многолетним опытом. В коми отцами этнофутуризма по праву считают Павла Микушева и Юрия Лисовского. Дружат художники еще с университетской скамьи. Тогда же, кстати, появились и их первые совместные проекты. Центральная тема как в 70-е, так и сейчас – коми-мифология. В ней, уверены мастера, каждый видит свою личную историю с пережитым счастьем или даже наоборот. Чтобы узнать не только культуру народа, но и поговорить о мировоззрении, о представлениях людей. Для того, чтобы понять настоящее, как говорят, надо знать прошлое. И мифология нам очень многое может рассказать о народе коми. Вот, например, один из героев коми-мифологии – Иркап. Самоуверенный охотник однажды был наказан силами природы. Не сумев обуздать сумасшедшей любви к слабой девушке, Иркап утонул в озере. Теперь на картинах Лисовского он – олицетворение человеческой жадности и неумения совладать с собой. Гуманистический подход художник разбавляет и проблемами современности. Одна из приоритетных – загрязнение окружающей среды. Через мифологических героев, сибирских зверей, он показывает связь человека и природы. Их раздельное существование невозможно, а значит, разрушая природного собрата, человек разрушает и себя. Гармония человека, природы и космоса, она сейчас показывает, что это одна из самых таких ведущих вещей, потому что Земля разрушается, природа гибнет, природу загрязняем. В каком мы будем жить, так сказать, мире, если мы это все, как говорится, разрушим? То есть мы будем жить на какой-то, можно сказать, современной помойке или что? О том, как жить в современном мире, рассуждает и Павел Микушев, а именно с верой в Бога и высшие силы. В тесном сплетении медведя и рыбы – особая значимость религии в современном мире. Кстати, свои картины, в отличие от коллеги, Павел предпочитает рисовать в цвете. На выставке в яркой гамме все больше животный мир. У коми, говорит художник, к природе всегда особое отношение. Представления, допустим, славянских культур, там более таких земледельческих, в которых открытое пространство, поля, пашни, для них это более понятно, более родное. То для них, допустим, лес это всегда какой-то темный, там какие-то злые силы проживают, и, в общем-то, пойти в лес это совершить великий подвиг. Что, в принципе, для коми это обыденное, в общем-то, состояние его нахождения в лесу. Благодаря этнофутуристике о мифологии коми знают далеко за границей. Так, в прошлом году Павел Микушев представлял свои работы в Вильнюсе, а в ближайшее время будет удивлять китайцев. Уже получил предложение на выставку в Гонконге. Вот это направление этнофутуризма уже в определенной степени становится брендом республики, брендом Север. Поэтому то, что мы сегодня культивируем его вот такими вот способами и выставочными крупными проектами, и в преддверии столетия включаем это в число вот таких вот главных брендовых направлений, которые сегодня есть в нашем регионе, я думаю, что это абсолютно правильные такие поступательные шаги к тому, чтобы республика стала еще более узнаваемой, еще более привлекательной. Кстати, в честь столетия коми рассказать о ее мифологии художники намерены и в пределах своей родины. Уже этой весной о загадочных медведях, зырянских охотниках и чудесной силе коми-природы узнают питерцы и даже, возможно, москвичи. Что касается непосредственно этой выставки, в первые числа весны она отправится в долгий путь по республике. Евгения Кладкевич, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган Сыктывкар.